Стихи о Смоленске. Смоленск так много прожил лет, горел и снова возрождался. Недаром пушечный лафет здесь бессмертной птицей обвенчался. Прошли столетия над землей, история все помнит вечно, как град великий и родной спасал нам землю и отечество. С далеких кривичей времен стратег военный и умелый не зря в 12-м году гнал Бонапарда под прицелом. Там пушки грохотали вновь, и наш народ сражался смело, а враг бежал с Руси родной, раздавленный в конец с победой. Ты много войн пережил, наш город сильный, несравненный, как страж земли, страны своей, и богатырь народный верный. Мы помним эхо тех времен, земля дрожала от снарядов, и в 45-м победил, прогнав захватчиков коварных. И в наше время ты живешь, идешь по жизни ты уверенно, тепло и дружбу даришь всем, и сохраняешь поколение. Герои России, город вечной славы, ты был, Смоленск, непобедим, отстаивал народную державу, и в схватке с смертью был ты на один. Ах, город наш, солдат и воин, сражался ты не ради орденов, ты смело шел на бой кровавый, в победу верил ты родной. И люди долго будут помнить и не забудут никогда, как погибали наши деды, громив проклятого врага. Прошел тот грохот дней военных, зажили раны тех времен, а ты стоишь, Смоленск, красивый, светлый, и веришь в жизнь тех будущих времен. Спасибо.